Не ожидала, ніколи я не вигравала, не выигрывала в, лот, в Ну, Не щастило по-українськи. А в а пощастило? Пощастило. Ну, я так думаю, хтось ну, виграє, слава Богу, хай буде йому. А потім вдруг я. узнаю, Це був такой шок. Ой, що він мой. Я очень була рада. Ну, скажу свои ощущения. У мене тут в черті города є маленький огородки. Да. Я когда, э, после Я вибачаю, этого... для вашого возраста слово черта города це може бути 50 кілометрів. Це скільки? Ну, це до магазину э, Экомаркет, Там на об'єзній. Не далеко? На об'їзній. Ну, скільки це? Мне идти, ну, ну где-то полкилометра мне идти. Да. Вот я пешком иду, там нет троллейбуса. Да. Ну, не троллейбус, а не маршрутки uh -huh. там по Мануэльского. Я пешком иду туда и назад. Ну, пока там что-то поделаю на огороде. Хочется глазами все сделать, а спина не дает. Но у меня был бандаж такой вот ортопедический. Uh -huh. Он был неудобный, высокий. Там мне поддавливало. Ну... Потело тело и тут потеет. Ну угу. тут, э, во-первых, делаешь что-то, э, на, наклоняешься, то есть удобно, совсем, да? совсем не ощущаешь, что у тебя больная спина. Угу. А с больной спиной я, ну, сами понимаете, да. у всех эти проблемы то есть как работает легче, против... легче да. конечно. И я, когда первый раз э, одела и пришла домой. Я не почувствовала усталости, я переделала там еще кое-какую работу домашнюю. Вот. И, И как часто вы в нем ходите? Пустите часов, чи снимаете? Часов? Прихожу, если, ну, иду на улицу, одеваю да. его. Пришла, там, сняла, протерла тряпочкой, потому что он все-таки потеет. Вот. Походила там, тело охололо трошки. Опять mm -hmm. одела его, mm -hmm. потому что приходится тоже что дома и работать, и домашняя работа какая-то есть. То есть, фактично, ну, почти за, целый день? Да, почти целый день. И вчера я попробовала мужу одеть э, на голову, mm -hmm. Ну он посидел немножко, уснул. А для чего? Для чего? У него болезнь Паркинсона. Mm -hmm. Вот, и я так решила, что я тоже буду чуть -чуть пробовать, буду, mm -hmm. буду пробовать, может, все-таки одевать, может быть, на ночь как-то mm -hmm. приматывать. Я ну, буду... будем... Будем это пробовать. Так, да. ну задумывайте. Очень довольна. Рекомендуете, чтобы всю программу Рекомендую. Очень легко в нем ходить. Ну, ну просто мне, я уже и троллейбус догоняю. Вы ну, скоро вот. будете за палки так хватать останавливать, и останавливать троллейбус уже. Ну, ну, молодец. До, до этого не дойдет. я только боюсь. Я поняла. Давайте попробуем. Дуже классно.